вот такая Renault Arcana. Буксует вариатор. Сейчас будем снимать, разбирать. Такие симптомы обычно можно заметить, когда уже давление в вариаторе начинает пропадать. Но человек доездился до последнего, когда уже конуса забуксовали. Поэтому рекомендуется всегда делать диагностику и просить в сервисах, чтобы посмотрели линейное давление. Вообще, в принципе, давление какое в вариаторе. Если вы за этим будете следить, то можно всегда малой кровью обойтись, поменяв насос, все остальные расходники и дальше ехать. Но, как всегда, люди доводят такие ситуации до конца.